Ну вот, уборка огорода. Картошку сегодня убирали. Копаемся потихоньку, порядок наводим. А это на переднем плане у нас, кто как называет, то русская свеча, кто индийская свеча. В общем, это чурка. Из чурки печка, вернее. Вот. Только что вот чайничек вскипятил. Сейчас стоит, заваривается. Ух ты, салютуют. Вот. Чурка была вот сделана. Надрезаны пилой пазы. Вот эти вот заранее. Потом расколота была на 4 части. Выбрана сердцевина. И назад гвоздями собранная. Вот получилась такая печка. Очень хорошо на ней. А, кстати, 3 гвоздя вбиты еще. Вот. Впечатляет картина. О, как. О, как там внутри-то горит все. О. Долго горит, хорошо горит. Вот, на мой взгляд, это самое оптимальное, как вид костра, наверное, что ли сказать. Горит очень долго, экономично. Быстро греет. Чайник, вот этот маленький, закипает на этой печке минут за 20, не больше. Потом можно еще что-нибудь пожарить, сковородку поставить, кастрюльку. Да и так вечером, как светильник, работает очень хорошо. Потом в процессе выгорания стыки старые потом начинают выгорать. И хорошо освещают. Ну и тепла дает много. А потом, когда жерло вот это становится большим и пламя исчезает, можно жарить сосиски на шампурах потихоньку. Вот. Хорошая штука. Мне нравится. Уже много раз делал такую. И думаю, буду еще делать. А может быть, даже и в запас наделаю таких.